На двух учебных местах отрабатывается э, выполнение специальных упражнений из короткоствольного оружия, из длинноствольного оружия вот, тех людей, которые сдали нормативы по физической подготовке на группу А. Вот, и прошли по физической подготовке в корт. По э, короткоствольному оружию выполняется упражнение, э, которое состоит. Из двух элементов необходимо с первого магазина поразить мишень тремя выстрелами террориста, потом после перезарядки с уходом с линии огня поразить террориста-заложницы. Ну, конечно, при условии, чтобы заложница осталась жива. На втором учебном месте отрабатывается вопрос э, переход с длинноствольного оружия на короткоствольное оружие при условии возникновения задержки на автомате. Тесты сдают все без исключения, в том числе и я. Сдавал зачеты по физической подготовке, проходил э, сдачу тестов, вот и сейчас на данном этапе прохожу сдачу зачетов по огневой подготовке, зачет по стрельбе с огневой подготовки с короткого ствола уже сдал, сейчас готовлюсь для сдачи зачета с длинного ствола. Условия выполнения упражнения: стреляем только в движении. Автомат у вас снаряжен. Один магазин, пять патронов. Патрон в патроннике, переводчик огня на одиночном. Пистолет снаряжен тремя патронами. Патрон в патроннике. Курок в переднем положении, то бишь сведен с боевого взвода. Снят с предохранителя. Закреплен в кабуре. Не болтается, как попало, закреплен. Стреляем по одному человеку. Стоим на отметке 20 метров. Инструктор спрашивает, готов? Вы говорите готов. По сигналу таймера даете команду цель и начинаете движение. Бам-бам-бам, пошел работать. То есть вы можете стрелять там, с 15 метров начинать, можете сразу начинать стрелять, но вы должны помнить, что время идет. Цель! Кабура, 12-14. На запорно заедет. Не спеши. Кабура. Разряжай автомат. Разряжай. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Красавчик. Я понял. Цель! Кварень, Двенадцать двадцать один. Женя. Цель! 14.29. Це для таких хлопців, як ми, це рядові справи. Це звичайне відпрацювання. В цілому тест пройшов добре. Трошки несприятливі погодні умови. Хвилювання присутнє для всіх. Присутнє воно завжди. Ну, але є, є люди, які бояться і відступають назад, а є люди, які бояться і йдуть вперед. Так само і про хвилювання. проблема. Проблема. 13-19. Пистолет в кабуру. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. О, Прошел. Еще один.